Всем привет, меня зовут Лиза, и сегодня подписывайтесь на мой канал и ставьте пальчик вверх. А сегодня вот моя разобита, покажу всех моих домашних животных. Ну, разобыла, вроде ведет себя нормально. Разобыла, ведет себя вроде нормально, ничего, хорошая птица, ну, вроде ничего. Правда, что корм валяется по всему дому. Ну это мама злит, да? И сейчас я вам про своего хомяка. Некоторые могут подумать, так, что я украла леди имя. Ну, я же Джерри. Он же, кто смотрит леди, тот в курсе, я поняла. Ну, сейчас я вам его покажу. Вон он в своей баночке сидит. Да, и ночью он беспокоит всех. Ту-ду-ду-ду-ду по банке. Как бы такой, не знаю. Кстати, у меня есть еще 4 кошки, 4-я на улице. Это мой Васька, черно-белый кот. Не знаю, смогу ли я вам 3-ю показать, вдруг она в туалет, потому что она окатила. И в любом случае я вам покажу котят. Пойдемте, 1-ю я вам покажу моего любимого кота Мурсика. Вот он сидит. О, а вот и 4-й кот, 3-й. Так, стоп, 1, 2, 3, 4. 4 кота. А вон кошка, которая окатила. Вот таких вот котят. Вот. Вон мама уже идет. Лапочка, лапочка. Ладно, пойдемте. Так. Так. И, ну что вам я еще могу показать? Конечно, я могу вам показать брата Дауна, который сейчас сидит и смотрит, тратит свой интернет. Ну, я не очень так думаю, поэтому подписывайтесь на мой канал. Просто мой канал называется Лиза Собанина, если вы не в курсе. Ладно, я полезла. Вон он. Сейчас я залезу выше, как бы так сказать. Вот он. Ну, если меня плохо видно, то... Ладно, подождите, я слезу. Обаньки. Так, пойдемте, я вам покажу. Тёму. Вот он, Тёма. А вот Вика. Так, и сейчас... Кого? А, я не фотографирую. Вот она, вся семейка лежит. Ну, и я думаю, этот ролик можно назвать... Я думаю, что мой ролик можно назвать мои домашние дома. Ну ладно, подписывайтесь на канал, ставьте палочку вверх. И посмотрите, как мой... Ну, вы узнаете об этом ролике, как мультик будет спеть, только подписывайтесь на канал. Всем пока. А, кстати, у меня еще раз... Ну ладно, всем пока. Потом покажу, когда мы будем на улице. Пока.